Дорога от Куйбышева на Айпетре. Серпантин. Вот такой он красивый. Место красивое. А здесь вот каньончик такой. И течет ручеек. Тишина, и слышно только, как вода журчит. Сейчас утро, часов 10, наверное, утра. О, птички поют. Петри практически уже наверху на самом. Красота здесь неописуемая. Уши закладывает, в голове что-то щелкает. Зато какие краски! Основные виражи уже прошли, серпантин. Сейчас идет практически, я так понимаю, на равнину дорожка. Айпетри практически наверху уже. Здесь холодно, воздух такой морозный. Чувствуется прям мороз. В лицо морозный воздух идет. Что-то строят здесь, какую-то базу отдыха, наверное, что ли, не знаю. Листочки еще зелененькие. Летний тюбинг. Вот так оказывается. В прошлом году этого не было. Листочки блестящие, еще такие свеженькие совсем. Деревья. Тут цветет что-то. Яблони как цветут, да?
Вот что-то цветет. Там внизу Ялта. Смотровая площадка вот там. А оттуда я приехал. Спуск Сайпетри. В сторону Ялты. Четвертый километр трассы. Серпантины начинаются с 25-го примерно. То есть вот 20, сколько там, 30 километров серпантинов. Это вот сюда 30 и еще вниз сколько-то. Внизу вот там за лесом Ялта. К сожалению, прежняя флешка переполнилась, и на самые верхние виражи у меня не получилось заснять. Вот. Ну, зато вот такие у меня есть. Будут. Вот такие виражи будут. Туристов наверху много. Едут как по канатке, так и на автобусах. На машинах едут. На смотровой площадке народу тоже много. Вот навстречу еще машинка едет. С этой стороны гораздо больше народу, чем стой. Да и стой, в принципе, попадались машинки. Вот, это бук, по-моему. Да, это буки пошли. Вот этот вот в обхвате, ну, в диаметре метр, наверное. Да, буки пошли. Это буки. Ай, запах какой. Ой. А может не буки, может это эвкалипты? Запах эвкалиптом пахнет. Вот это все наверх едут.
на Ялту смотреть. Да, дорога здесь, конечно, местами не очень хорошая. А еще закладывает уши на спуске. Приходится зевать. О, полегчало. Тоже что-то такое туристическое. Кофе с собой. О. Вот еще одно такое деревце. Не знаю, что это такое. Эвкалипт или бук. Кто знает, тот поправит. Огромные такие прям. Ух. Такой вот развеселый серпантинчик. Да, подтрясывает дорожки. Вот. Теща с видом на море. Ой, запах какой, а. Ой, еловыми этими делами. Вот еще, пожалуйста. Вон какой большой. Огромный, двойной. А здесь вот в прошлом году я останавливался здесь. По-моему, это орел. Мне так кажется. Да, по-моему, это орел. А, там лягушки какие-то. Птица какая-то. А, две птицы, только обе без головы. Ну, наверное, тут был родник, теперь родника нет. И вот такой вот огромное такое дерево. Еловое, сосновое, буковое, кедровое. Нужно подчеркнуть. А там он... Ну, короче, вот так. По серпантину Сайпетри. И вдруг бац, ни с того ни с сего, прудик. Такой вот маленький. Просто ни с того ни с сего.